Всем привет, с вами Сабзирови. Мистер Шелик, у нас влог в лесу. Реально в лесу. Ну, это четенько в лесу. Ну, у нас тур шлет. На максимальной даче. Только туда. Куда? Вот туда. Нет. к нам Вот, я знаю, куда нам идти. Куда? Туда. Го. Го поверху. Да, го это. Мы с музончиком. Ага. Влог. Тут будут две части, да? Не знаю. Да. Ну, если успеем.